Жил-был золотой цыпленок с большими глазами. Его перья блестели, как солнечные лучи, а глазки сверкали, словно два золотых драгоценных камня. Этот цыпленок жил в маленькой деревеньке, где царило великолепие и красота. Но в один несчастный день злой колдун похитил золотого цыпленка и заключил его в своем темном замке. Колдун был гордым и жадным, и он собирался использовать магическую силу цыпленка для своих злых целей. Цыпленок был очень одинок и печален в своей темной клетке.